Друзья, добро пожаловать в последнюю, наверное, серию зимовки в этом сезоне. Несмотря на то, что сегодня на календаре 1 сентября, я думаю, что эта серия выйдет чуточку всего лишь позже, чем она снимается. Ну, ее финальная, скажем так, часть. И как вы заметили, на моем заднем фоне пустой гараж. И да, мы выехали. Еще не до конца, и сегодняшняя серия будет посвящена окончательной сборке, первому выезду и всем техническим моментам, которые нужно доделать и реализовать, чтобы можно было уже полностью спокойной душой навалить. Так что присаживайтесь поудобнее, пишите свои классные комментарии, которые нас дико мотивируют, а новая серия начинается прямо сейчас. Погнали! Оп! Первая остановка у нас сегодня будет это замена резины. Наконец-то я поменяю на морде резину, потому что в том году были постоянные проблемы с держаком на морде. Во-первых, из-за подвески, а во-вторых, из-за того, что она была дубовая. Я сейчас погружу свой тотал. Оба! И вот с этим я ездил сейчас, и при этом проблема с ход-развалом, соответственно, она еще жестче стирается, и я вообще, в принципе, боялся где-то остаться, потому что в этом году Skyline максимально капризный. И второй момент, вроде бы круто, когда у тебя есть поджог. Блин, ну это такой геморрой. Приедь на Sky сюда, скинь с него колеса на морде, погрузи колеса в гараж, сходи за Рио, приедь на Рио, погрузи все на Рио, съезди на шинку, купи резину, забери все это, привези снова сюда, переобуй, доедь до сход развала и так далее. И как вы поняли, мой формат снова возвращается к блогам. Вообще изначально была идея такая: заканчивается зимовка где-то в районе мая, в начале лета, я выкатываюсь, делаю финальную красивую серию, бах, сезон, блог, все дела, классно. Но не сложилось. Да и канал стал какой-то полумертвый, вроде аудитория какая-то типа накопилась, нас почти 1500, да, и были какие-то просмотры, но сейчас все стало крайне плохо, но вы пишете свои комментарии, что очень круто, и, блин, ребята, огромное вам спасибо и респект. И поэтому для вас, для последних 150 человек, которые посмотрели последнюю серию, я пишу этот контент и больше для себя, потому что в том году зимой было крайне круто пересматривать блоги и видеть, как все было. Поэтому сезон с сентября все-таки начнется, и я вам попилю немножко контента. Ну и, как всегда, показывать то, через что я прохожу, ведь я делаю все в первый раз. Я сейчас резину новую куплю первый раз больше 15 диаметра, потому что до этого я покупал только сюда. А сейчас куплю аж 17 и аж тоя. Сам себе спонсор. Новый сезон начался в конце сезона. Бам-бам-бам. Ну вот такую радость мы имеем на морде. Стоять, барсик. И как вы уже догадались, мы с Денчиком решили купить комплектик на двоих. Шиночка бесплатная в подарок. У нас будет нормальная новая резина на морде теперь. И это радостный момент, да, Деннику? Вот она, вот она. А еще одну снимают прям с витрины. Прям. Наклеечки отодрали. Блин. Забей. Да это же самый фетиш, ты едешь, и у тебя наклеечка такая. А у Денчика что-то, короче, не спрыгивает, походу. Денчик. Эту резину поцарапались. Со словами: ай, сука. Я сам по лицу в нее пробился. Чувствуешь себя говнюком? Да есть. Иван, вы довольны покупкой? Да, я еще пока в предвкушении того, как это будет работать на машине. Мы сейчас приедем в гараж, все это поставим, я, наверное, расскажу поподробнее, что мы взяли, за сколько, для чего и почему. Потом мы поедем на развал, все получится успешно, и мы сегодня все-таки дадим угла, и ничего не отрыгнет. Сколько денег ты сэкономил на монтаже? Резина 17-я, низкопрофиль. За шинку мне сейчас зарядили, за комплект сказали, что стоило порядка бы 3 рубасов у них. С балансировкой, со всей фигней, блин, что-то прям очень дорого. Так что она была в подарок, это прям хороший плюс. Нехило так сэкономил. По поводу резины. В итоге решили мы взять Toyo T1R. Было несколько вариантов на выбор. В основном это были полуслики. Я думаю, что я здесь списочек небольшой вам оставлю. Сравнивал я между Вислейком, которых очень много людей у меня катается, и все, в принципе, довольны, и на Toyo T1R. Выбор пал все-таки в пользу вторых, поскольку они все-таки более гражданские, и многие говорят, что Вислейки плохо держат по мокрому, поскольку это полуслики, как бы это, в принципе, логично, и очень быстро стираются. А поскольку сезон уже практически закончился, сейчас начнутся дожди, будет мокро и ужасно, и поэтому как бы это тоже в их пользу. Плюс они должны послужить подольше, я надеюсь, хотя бы сезона 2, но они подороже. Вышли они 5580 за баллон, это 225 на 45 в 17 диаметре.
Зацеп, ура, ребятки! Так что сейчас мы это все ставим на машину и едем на Свод-развал. Играюсь с косой, пока он делает ход-развал. Да, рыжий? Любишь Скайлайна? Макдональдс на подъеме. Он чует, просто гнилью пахнет. Бобрами. Мы приехали на развале, тут уже немножко поколдовали. Сделали морду пониже, она будет, наверное, теперь такой высоты, пока что не очень низко сделаем, но уже лучше. Со спейсером какие-то у нас проблемы, потому что мы, получается, вот такая проставочка стояла у нас. С одной стороны у нас, получается, выворот сместился в одну сторону, с одной стороны упирался в ограничитель, с другой нету. Руль смещался тоже в сторону, наконечников не хватало, чтобы нормализировать, соответственно, схождение. И в итоге пока что мы решили сделать, как было в том году, и уже последующий этап по вывороту, грубо говоря, либо менять наконечники, либо делать проставки с двух сторон. Уже немножко сложнее все это делать, что поделать. Но по высоте, в принципе, уже неплохо, пониже, но не критично низко. Хотя выхлоп все равно цепляем, его по-хорошему надо бы тоже приподнять. Тут, в принципе, есть куда. Вот, правда, там еще в редуктор будет биться, но сантим, думаю, что еще можно поднять. Ход-развал встал мне в 6 рублей. Это подороже, чем я ожидал, но из-за того, что мы все-таки перенастраивали высоту подвески именно на морде, и сами параметры оказались, ну, не самыми, наверное, удачными. Во-первых, на жопе у меня теперь развал 4 градуса, а на морде только 2,5-3. И типа, блин, должно быть наоборот. Вообще на жопе должен быть 0. Но из-за того, что в Токе у Ниссана вроде как бы есть изначально развал, из-за того, что он стал еще ниже, он увеличился. Для этого нужно как минимум заказать развальный болт на развал на жопу, и тогда можно будет где-то градусов до 2 сократить. А по-хорошему, как бы верхний рычаг регулируемый, ну, там, либо ниже, по-моему, верхний. На тюнь, и получается нормально. Второй момент. Схождение все ок, развал более-менее ок на морде. Вот, с рейкой в итоге все как бы, ну, в сток возвращалось. Но сейчас все вроде рулится, все окей. Меня смущает некое постукивание, как будто в моторе. Сейчас вот Юрка поедет, посмотрит. Заодно мы выставим зажигание. Завтра уже, надеюсь, все более-менее доделаем. Но сегодня все-таки хочу выехать потестить. Сейчас, если Юра скажет, что все окей. Вот такой мы вид имеем. По-моему, все-таки неплохо. Уже ниже, уже пиздача. При этом мы еще даже не помыли его, не убрались в салоне, не помыли салон. Еще маслопомойку обратно не поставили. Еще много мелочей, еще надо решить с капотом вопрос, потому что он теперь сложно открывается, сложно закрывается. Вот. Надо крылья отрегулировать. Короче, мелочи здесь еще дофига. Надо что-то придумать, наверное, с задним усилителем сделать из трубы, сделать под домкратник. Короче, еще непочетный край. И на самом деле, выехав, я понимаю, что мелочей все-таки больше еще не доделанных, чем было до этого, потому что много что переделал. Но если сейчас все окей с мотором, все ничего стучит, это все херня, я просто параною, я смогу нормально сегодня в него жахнуть и покататься боком, то я буду доволен окончательно. А так, 1 сентября, с первым выездом, так сказать, вас, друзья. Пишите в комментарии, как вы провели 1 сентября. Что-то, короче, есть шанс выехать на сезон и сразу заехать обратно. Потому что... на двоечке. После настройки сисечки мы помассировали ее грязными ручонками. И помощи Юры мы наконец-таки поехали нормально. Без посторонних шумов. Как надо. Все работает ровненько, ладненько. Юрочек сказал, все хорошо, ребятки. На свои несчастные 250 сил едете. С миром. Че стучит, звонит. Господи, кайф. Юрка, спасибо всем. Вообще огромное спасибо, кто участвовал в этой всей, блядь, стройке. Я думаю, что мы отдельно, наверное, запилим видос, где расскажем, что, как, почему, зачем, какие планы на следующую зимовку. Так, мы дико счастливы, и вот 8 месяцев мучения ради одного дня, и он окупает все. Вот такова цена этой стройки, таковы эти эмоции. 1 сентября, сезон можно считать открытым. Планировали выехать летом, но
У кого-то сегодня первый день в школе, а у кого-то сегодня полноценный первый день на площадке. Ваня прикатывается, у нас убрали автобусный парк с парковки. Скорости, конечно, теперь совсем другие. Очень страшно. Спросим у Вани, как его первое впечатление от новой, так сказать, трассы, от новой конфигурации площадки. Пока Сережа находится в Волгограде, Дэн с Ваней катаются поочередно. Дэну удалось за этот сезон, конечно, чуть больше раз покататься, чем нам, но я думаю, что мы еще нагоним, потому что сентябрь обещает быть вроде как теплым. Что морда рулится, и теперь, когда я еду боком, если раньше я такой еду, о, зацепа нет, все, отпустили, ждем, о, зацеп появился, Денчик орнет. А сейчас ты как бы в угол проваливаешь, ты едешь, и тебе надо как бы, ты привык отпустить, и типа она сейчас доедет, а потом переложишь. А сейчас она рулится, ты все время ей контролируешь, охренительно. Резер просто вообще огонь, я кайфую, морда рулится нереально. И я стал упираться во вторую. Если знаешь где, вот здесь вот, когда ты ставиться начинаешь, у тебя что-то черкается. Смесь богатит. Теперь я чувствую, что я начинаю упираться во вторую передачу здесь, особенно на большой дуге. Мне есть шанс, что, короче, либо придется на третью подтыкаться, что геморрой, либо придется менять скорый редуктор. А что у меня ступичный, думаю, просто жопа. И выйдем с блоком в подрамнике. Короче, веселье выехали, но пойдет.